Обратился ко мне на днях пациент с жалобами на то, что он задыхается среди ночи и он не высыпается. Он даже спал у меня здесь, пока ждал моего приема. В итоге он лечился у пульмонологов, много лет он, наверное, года 3 потратил на лечение. Ставили бронхиальную астму, хобл, лечили и гормонами и так далее. Он больше набирал вес, состояние только усугублялось. Конечно же, улучшения он от этого лечения не чувствовал. В итоге мы делаем исследование, а у него апноэ во сне тяжелой степени, то есть остановки дыхания, выраженная ночная гипоксия, и ему назначен сейчас СИПАП-аппарат. И утром я получила от него сообщение после одной ночи использования СИПАП-аппарата.